Не могли бы мечтать еще в прошлом недавнем, что откроется путь нам к успехам большим? Ведь науке и творчестве нужен наставник, без которого вряд ли достигнешь вершин. Через стерни к звездам стремиться упорно. Научили они нас вели. Вот и мудростью их зараненные зерна, благодарностью нашей сегодня взросли. I wrote this poem for the graduates, my dream. If you see something coming your way, don't let it go away, make it stay. Do you have a dream? Do you have a wish? You know that you won't be free until you follow your dreams. When the waves go up and down, there are mountains that are high, but not as high as the level of my dreams. I'm sure you have a dream in mind. Sometimes I'm not satisfied. Sometimes I might not ratify with you. But through all of this, I know for sure it's very important to follow your dreams. Sometimes it's more than history, but still, I have to learn. Follow your dreams, and one day for sure, your dream will come true. Thank you.
наша школа в праздничном цветении. Это расцвели выпускники. Это новый мир преображения. Вдруг рассыпал всюду лепестки. Мир дорог увлекательных полон. Сколько важных событий вокруг. С нами школа, любимая школа. С нами школа, любимая школа. Самый верный и испытанный друг. Спасибо за терпение, за науку, за то, что были рядом столько лет, за дружески протянутую руку, за то, что вы хранили нас от бед. Мы привыкли гордиться школой, мы уверены, что нигде лучше нашей, честное слово, школы нет на большой земле. Мы привыкли гордиться вами, дорогие учителя. Каждый день в вашей жизни экзамен, и вы его сдали на «Эй». Книги закрыты, напутствия сказаны, год пролетел вереницей дней. Долгих для тех, что со школой связаны, кратких для тех, кто прощается с ней. Кто соразмерит с неведомым сущим? Эта задача сложна, а пока нашим счастливым билетом в грядущее станет вам звание выпускника! Thank you.
Я оставил тебе свое сердце, свою душу. Эй, ученик, остановись, не торопись, послушай. Вот он звенит, твой последний звонок. Никто тебя больше не позовет на урок. Да, подошел мой срок, пора переступить порог. Прости меня, школа, я многого сказать не смог. Как теперь жить? На что теперь надеяться? Куда теперь идти, если некуда деться? Здесь я пережил все: любовь и ненависть, поражение, победы и полеты ввысь. Расставаться с тобою мне больно до слез. Пойми меня, школа, я привязан к тебе всерьез. Поймите меня, мои учителя, слишком много времени потратили вы зря. Но я вернусь, я обязательно вернусь. Да, я точно вернусь, и мы забудем про грусть. Прости, школа, пустая сцена. Прости, школа, незаконченная тема. Прости, школа, распахнутая дверь. Пойми, школа, тебя я помню, ты поверь. Прощай, школа, говорю сегодня я. Прощай, школа, но помни меня. Прощай, школа, жалею только об одном, что не могу всегда я быть твоим учеником. Мы уходим из школы, и больно на душе, что не ходили на уроки, не готовили ДЗ. Мы часто спотыкались, и не было сил уже идти, но учителя нас поднимали, помогали в пути. Спасибо за то, что нас по жизни оберегали, где-то наказывали, а где-то оценки завышали, и любили нас такими, какие мы есть. Научили нас жить и ценить свою честь. Мы не забудем об этом и пронесем через всю жизнь вашу философию и главную мысль. Делай добро, и оно обязательно вернется. Даже если что-нибудь тебе не удается на жизненном пути своем, не теряй лица. На перекрестке с разумом доверься зову сердца, и пусть твоя душа испепелит тревогу. Ведь есть на свете люди, которые помогут. Огромное спасибо нашим педагогам. Они воспитывали нас духовно, а это много. Дарили радости, веселья и море смеха. Здоровье оставляли свое на это дело. Ведь чтобы зрителям своим концерт представить, колоссальные силы нужно потратить. Поэтому желаем вам здоровья и счастья. Вспоминайте наш выпуск как можно чаще. Прощай, учитель химии, учитель физики, учитель математики, права и политики. Прощай, учитель русского и иностранного. Мы вас не забудем, а это главное.